Всем привет! Пришла ко мне посылка из города Ростов-на-Дону от интернет-магазина sw.ru. Дело в том, что я же порукий рукожоп, и во время полевого выхода перепутал полярность и неправильно подсоединил провода к клеммам аккумулятора. И трансивер мини SW2018, который я купил в декабре, перестал включаться. Я написал в этот интернет-магазин, объяснил ситуацию, попросил, можно ли в ремонт отправить. Да, конечно, нет проблем, присылайте. Отправил, мне его отремонтировали, ну и отправили назад ко мне. Сейчас я открою посылку и, собственно, покажу вам, как работает трансивер после ремонта. Упаковано все на совесть. Ну вот, собственно, сам трансивер, и сейчас я его включу. Включаем. Все работает. Все отлично. Хочу поблагодарить интернет-магазин sw.ru за ремонт трансивера. Ссылку на этот магазин я оставлю в описании к этому видео. Смотрите мои видео, ставьте лайки, ну или дизлайки, комментируйте и, конечно же, подписывайтесь. Всем 7-3.